Мир вам. И вам мир, милость Аллаха и его благословение. О, брат, где лавка продавца Абу Халида? Абу Халида? В третьей улочке, в конце рынка, парфюмерия Аманат. Да воздаст тебе Аллах благом, о мой брат. Мир тебе, о Абу Халид. И мир вам, милость Аллаха и благословение. Как твои дела, о Абу Анас? Я уезжаю в путешествие и пришел к тебе, чтобы ты сохранил этот аманат у себя, потому что я боюсь, что он потеряется, если я оставлю это дома. Пусть Аллах поможет мне сохранить это и веренные мне людьми. А когда ты вернешься, о Рашид? Через год, иншаллах. Возвращайся с миром, о мой брат. А что за это аманат? 10 тысяч и украшения моей жены. Отправляйся и будь спокоен, о мой брат. Твои вещи под сохранностью. Да благословит тебя Аллах, Абу Халид. После того, как 3 месяца назад утонула лодка с моим товаром, я терплю убыток в торговле. Нет торговли в моей лавке. Я приближаюсь к банкротству. Что? Что мне делать? Где мне взять деньги, чтобы купить новый товар, чтобы моя торговля вернулась в прежнее состояние? Кстати, у меня же есть 10 тысяч украшения такой же цены, которые мне оставили на хранение. И хозяин, тем более, вернется только через несколько месяцев. Почему бы мне не взять их и не воспользоваться, когда он вернется, то я соберу их ему снова. Хвала Аллаху за то, что ты вернулся с миром, о Абу Анас. Мир тебе Аллаха, о мой брат. О каких деньгах и украшениях ты говоришь, о Рашид? О 10 тысячах и украшениях моей жены, которые я оставил тебе в это же время, в прошлом году. Я не знаю, о чем ты говоришь. Как это? Я же оставил их тебе на хранение в этом же месте. У тебя есть свидетели? Нет. У тебя есть расписка от меня? Нет. Но Аллах мой свидетель и покровитель. Разве это то время, когда нарушается аманат? Иди и жалуйся, кому пожелаешь. Я пожалуюсь судье, и он заставит тебя вернуть мне мой аманат. Это первый раз, когда я слышу, что Абу Халид отрицает аманат и отрекается от него. Пойти ли мне в полицию и написать заявление о случившемся, или пойти сразу к судье? Судья потребует у тебя свидетелей, а у тебя их нет, ни одного свидетеля, нет расписки, подтверждающей то, что ты оставил у него золото и деньги. Так же и с полицией. Теперь что, мне молчать и оставить свое право? Мудро будет, если мы пойдем к человеку, имеющему положение в его глазах, чтобы он наставил его и предостерег от наказания тех, кто нарушает аманат. Возможно, он прекратит и возвратит себе твой аманат. И кто этот человек? Его друг, торговец Абдуль-Хаким. Я знаю, что он имеет положение перед ним. Нет силы и мощи, кроме как у Аллаха. Разве положение Абу Халида и других торговцев дошло до того, что они едят аманат у людей? Как будто это то время, о котором нам сообщил пророк, да благословит Аллах и да приветствует, сказав: когда будет нарушаться аманат, ждите наступления часа. Что будем делать? Иншаллах, мы пойдем к нему. Возможно, Аллах поведет его, и он вернется к прямому пути. Сказал Всевышний Аллах: воистину Аллах велит вам возвращать веренное на хранение имущество его владельцам,
и судить по справедливости, когда вы судите среди людей. Как прекрасно то, чем увещевает вас Аллах. Воистину, Аллах слышащий, видящий. Ты понимаешь смысл слов? Воистину, Аллах велит вам возвращать уверенное на хранение имущество его владельцам. Да, нет. Смысл аята в том, что мы должны возвращать имущество людей, данное нам на хранение. Это близкое значение. Подобное положение Абу Халида с Абу Анасом. Но слово аманат более обширнее этого и содержит в себе многие вещи. Как это? Разум и тело – аманат, и обязательно сохранять их и хорошо относиться к ним. Также права Аллаха на нас – намаз, закят, как пост, обещание, искупление и все, что нам верено на сохранение. Твоя семья и родственники, тебе обязательно нужно сохранять их и наставлять. Воспитание детей и подростков в духе праведного ислама. Хранение святынь верующих, неразглашение секретов врагам – это и многое другое из аманата. Есть ли какие-нибудь сообщения из сунны пророка, да благословит его Аллах и да приветствует, устрашающих и предостерегающих от нарушения аманата? Множество. Одни из них пророк, да благословит его Аллах и да приветствует, сказал: признаки лицемерия – 3. Когда говорит, врет. Когда договаривается, нарушает. Когда берет аманат, нарушает его. Мученическая смерть на пути Аллаха прощает все грехи, кроме нарушения аманата. До такой степени. Более того, в судный день Аллах приведет того, кто нарушал аманат, и скажет ему: отдай аманат такому-то человеку, отдай аманат тем, у кого ты их взял. А что же скажет раб? Он скажет: о Господь, мирская жизнь ушла, все умерло, исчезло. Где я возьму аманат? И что ему ответят? Будет сказано войску наказание: отправляйтесь с ним в пропасти. Его поведут в пропасти и покажут аманат в той же форме, в котором ему был он дан. Он посмотрит на нее и узнает. Он спустится в пропасть за аманатом, пока не достигнет ее, и не понесет на плечах, пока не подумает, что он уже выбрался, и аманат упадет с его плеч, и он заново будет спускаться за ним. И так целую вечность. Вечность в аду по причине уходящей мирской вещи? Только из-за этого? Желаешь ли ты, брат, чтобы твой исход был подобен этому? Нет, клянусь Аллахом. Признаешь ли ты, что у тебя аманат перед этим человеком? Да, перед вами признаю, что я должен ему 10 тысяч и украшения. Итак, отдай ему аманат и сними со своих плеч этот великий грех. Свидетельствую перед Аллахом и всеми вами то, что я верну моему брату Рашиду его деньги и его украшения. Чего же ты ждешь? Торопись, да благословит тебя Аллах. Пусть Он сделает нас из числа тех, когда их постигает наущение шайтана, они поминают и прозревают.